Вітання мільйоні аудиторії каналу Відікон. Це програма є, що сказати? Говоріть сьогодні в нашій студії кандидат на посаду сумського міського голови, лідер ліберально-демократичної партії Анатолій Жук. Вітаємо вас у нашій Вітаю. студії. Анатолій Володимировичу. Перш ніж прийти до нашої розмови, пропоную поглянути на екран, оскільки ми підготували невеличке досьє на вас для наших глядачів. Спасибо. Жук Анатолій Володимирович народився 6 січня 1983 року в Сумах. У 2000 році закінчив Сумську загальноосвітню школу номер 20 з 2001 по 2007 рік навчався в міжрегіональній академії управління персоналом за спеціальністю менеджмент організації спеціальність управління бізнесом. Працював юрисконсультантом, був керівником першої за чисельністю депутатської групи у міській раді, радником міського голови міста Суми, очолював управління земельних ресурсів Сумської міської ради та департамент земельних відносин Сумської міської ради. Подружений. Мае доньку. Анатолий Владимирович Жук э, всех нас заряжает энергией. Слушая его, смотря на его действия, хочется делать. Общаясь с этим человеком, заряжаешься его энергией. Он мотивирует на действия, мотивирует на то, что сделать действительно нужно в нашем городе. И не дает расслабиться. Вот это самое важное. Жук боец. Анатолий Владимирович, он всегда заряжен на победу. Он мотивирован. Это единственный человек, которым я за те годы, что я его знаю, я ни разу в нем не усомнился. Человек, который всегда держит слово. Он он, заряжен на, он так заряжен на победу, что он только приступая к чему-то, он уже победил. Он уже победил. Поэтому он спортсмен, я тоже спортсмен. Вот, я прекрасно понимаю, я знаю, что такое бороться и идти до конца. Жук именно тот человек, который борется и идет до конца. Я верю в Жука, я верю, что он именно тот человек, который необходим нашему городу. И именно этот человек сделает для города все, что от него возможно, для того, чтобы наш город и сумчане процветал и только становился лучше. Отже, мы вышли на финишную прямую подвиборчих Чем эти выборы особисто для вас отличаются от від минулых? Они отличаются для меня отношением сумчан ко мне. Они отличаются тем, что в этот раз я иду с командой. Те выборы это были непосредственно выборы только градоначальника. Команда мне очень помогала, это качественная команда. Те ребята, на которых можно положиться. Мне они действительно помогли и морально и физически. В общем, одним словом я мог на них рассчитывать, как сегодня в ходе предвыборной кампании, так я и рассчитываю положиться на них в будущем, тогда, когда часть из моей команды станут депутатами, депутатами Горсовета. Ну, от ви з торкнулися своєї команди. Дуже цікаво, хто складає цю команду, які люди в ній. Эта команда формировалась не один день. Эта команда сформирована из представителей группы европейские суммы в горсовете и, соответственно, из Объединения сумчане. Это люди, которые помогали мне на протяжении последнего года в активной так фазе, можно сказать. Это люди, которые были со мной во дворах, люди, которые делали сопровождение юридическое, люди, которые помогали сумчанам определиться допустим с предприятиями, которые обслуживают их. это люди, которые готовили проекты решения на сессии, которые помогали отстоять эти решения. Это люди люди моей команды, люди с которыми у нас одни взгляды на развитие города. Всі кандидати стверджують, що знають проблеми міста, але ми розуміємо, що сумчани будуть голосувати за того, хто знає, як ці проблеми вирішити. а Не просто орієнтується у цих проблемах. Ви і ваша команда, що будете робити у першу чергу, коли пройдете до міськради? Прежде всього нужно возобновить диалог діалог з радообразуючими предприятиями з бізнесом в целом. Від он должен думати не только о том, як потратить эффективно потратить финансовый ресурс, это бюджет развития. А как и спрогнозировать, как улучшить поступление в бюджет, как сделать такое потенциально стабильное инвестиционное поле, которое будет привлекать потенциальных инвесторов, которое будет развивать наш бизнес, соответственно, даст возможность строить новые инфраструктурные объекты, даст возможность нашему городу выйти на новые рубежи, то есть привлекать к себе... Те инвестиции, которые есть внутри государства, те инвестиции, которые можно затянуть с европейских стран. Ведь когда в целом украинцы говорили о европейском векторе, они же говорили не за, скажем, подачки МВФ, ЕБРР и других потенциальных кредиторов, они говорили об инвестициях. Но этим, конечно, воспользовался агрессор, не дал возможности украинцам почувствовать действительно изменения в жизни собственно инвестиции не пошли, потому что и транснациональные корпорации и, и в целом большие группы финансовые они не пойдут в нестабильные регионы. Так вот мы будем надеяться на то, что перемирие, которое сейчас есть на Востоке, оно продлится, оно выльется все-таки в стабильный мир. И мы получим эти инвестиции, которые дадут возможность в будущем нашим предприятиям демпинговать на рынке европейском, на внутреннем рынке, даже на азиатских рынках так как составляющая зарплатная, конечно, дает нам возможность демпинговать. Ведь зарплата на территории Украины 200-300 долларов – это большая зарплата. А с точки зрения европейских стран – это практически ее отсутствие. А какая ваша принциповая позиция с приводу этих же местоотворяющих предприятий, Сумахимпрому, заводов Фрунзе? Что с ними делать? Оскільки это питання дуже сильно турбует у всех сумчан, это колоссальная количество рабочих мест. Я всегда говорю во всех проблемах, что для того, чтобы делать выводы, нужно сначала знать информацию об этих предприятиях. Ведь мы только знаем ее поверхностно. И нынешняя власть не имеет никакой связи с градообразующими предприятиями. Пример тому, допустим, завод Фрунзе. Ведь государство имеет задолженность по НДС порядка 80 миллионов гривен на данный момент. Да недостаточно того, что мы в сессионном зале постоянно нажимаем на кнопки. Ведь борьба за возврат НДС заканчивается на пороге сессионной залы. Этого не должно быть. Должны были взять это решение, сформировать пул из депутатов, ехать добиваться в кабинет министров, ехать в Верховную Раду, в администрацию президента и не возвращаться оттуда, пока не было бы победы, в кавычках победы. Ведь у нас есть такая практика, это, допустим, борьба за отмену кассовых аппаратов. Ведь я для себя понимал, что если будут введены кассовые аппараты, не настолько они страшны, насколько страшны санкции тех контролирующих структур, это прежде всего налоговая, которая будет формировать некомфортную среду для нашего бизнеса в нашем городе. Ведь не сдал там за этот отчет до 12 часов, ты, соответственно, оштрафован. Не пробил кассовый чек, 500% стоимости товара. И такие вот рычаги воздействия, покарания, вот, они будут в руках наших чиновников, тех людей, которые там работают. Ну, будуть тільки усугублять то поле, которое сейчас сформіровано. Ви завжди активно протистояли міській владі з багатьох питань. Це і проблеми сфери ЖКГ, вартість проїзду в маршрутках, земельні звичайні питання, заборгованість по заробітних платах. От що вам вдалося досягти у цій сфері, і як плануєте вирішувати власне ці проблеми? Останнє, чого удалося достіч, это Ввести еще этого сумчане не понимают конкурентную среду, сферу обслуживания жилищного фонда. И ведь теперь на самом деле должны ЖЕКи гоняться за сумчанами, за головами домашних комитетов, за головами ОСББ. Ведь именно они будут задавать то, что именно должны сделать Джеки для того, чтобы списать деньги с лицевого счета этого дома. Вот это было самое важное, но этого еще сумчане не поняли. Мы все сделаем со своей стороны, чтобы сделать им А, сопровождение, Б, достичь результата, то есть получить ту услугу, за которую они платят. Ведь <клышлен> сумчане одни из самых дисциплинированных на территории Украины. Но власть, воспользовавшись этим, прежде всего, сказала не платить в июне месяце, вы помните, июнь, июль, август, не платить тем предприятиям, которые они же позже и легализовали. И теперь сумчане уже совсем не понимают, как им поступать. Ведь до сих пор сумма житло им присылает платежку за предыдущий период. Сумчанам тяжело понять, что это они им присылают платежку за июнь, июль, и август. А за сентябрь им пришла платежка уже другого предприятия. Этого не должно быть. Потому что тоже сумма житло получила решение сессии про перерасчет за июнь, июль, и август. Но они этого не делают сознательно. И я сегодня не зря взял вот эти вот бумаги, так как я всегда апеллирую фактами. Ведь есть такое латинское выражение «контрафактум нон эст аргументом» – «против фактов не, не, существует доказательств». Так вот, они говорят о том, что предприятие «Суможитло» не, не выполнило работ только в этом году на 9,5 миллионов гривен. Прошлый год, 2014, это порядка 10 миллионов гривен. Скажите мне, где эти деньги? Да этих денег нет на счету, у них на счету 15 копеек. Вот. Поэтому сумчане не должны заблуждаться. Сумчане должны знать все процессы, происходящие в структуре и в сфере ЖКХ изнутри, когда им будет просто в этом во всем. Так вот, э После того, как власть сказала не платить, теперь говорит, соответственно, платите. Но сумчане запутались. И те предприятия, которые рассчитывали получить порядка 400-500 тысяч гривен за сентябрь месяц, получили 15. Конечно, они не могут вводить жилищный фонд в отопительный сезон. Но это уже вопрос риторический. А ваша... Это нужно изменять. А какая Ваша принциповая позиция от с приводу вартисти проезда в маршрутках? Моя позиция следующая. Прежде всего, нужно было развивать коммунальный электротранспорт в 2014 году. Ведь вспомните, троллейбусы стоили на 1 миллион гривен дешевле. Но в результате неправильной подготовки документации к тендеру мы не купили их в прошлом году. И в этом году, может быть, купим, но вместо 9.6. Скажите, какие кадровые изменения в результате таких э, некомпетентных действий отдельных чиновников произошли в Сумском горсовете? Да никаких, конечно. Вот именно такие вещи меня стимулируют к моим радикальным действиям по отношению к нынешней власти. Ведь отсутствие тендеров, которое принесло ущерба нам с вами, тут только с евродворов, я могу сказать, если назову цифру более 20 миллионов гривен, я точно не ошибусь. Сюда же можно назвать Начиная закупки лавочек, заканчивая лифтами и крышами. Нигде, ни в одном секторе не проводились тендера. И если бы себе позволил такое сделать, всего лишь начальник площадки, допустим, на насос энергомаши, поверьте, последствия для него были бы очень-очень плачевными. А вот с приводу ночного тарифа, что можете сказать? Как вам эта идея? Вообще, в целом, тариф на данный момент не обоснован. Для того, чтобы сказать, что он имеет тенденцию к снижению, нужно его дефрагментировать, нужно понимать его составляющие. Ведь каждый из перевозчиков дает разные, разные составляющие. Один говорит, что у него расход топлива 15 литров, второй 25. Такого быть не может. Но в договоре, который существует, есть норма. Два предупреждения, разрыв договора в одностороннем порядке. Привлечь нужно, возможно, опыт города Луцка. Но там, кстати, внедрили электротранспорт. Эталоны ездят уже как электромобили. Но единственный нюанс – там литиевые батареи. Если они не будут терять емкость зимой, конечно, такие автобусы в случае поддержки нашей политической силы и нашей команды появятся в городе Сумы. В этом я заверяю сумчан. И в конкурсе 2016 составляющая, которая есть экологическая, которая есть Экономическая будет в голове угла. Конечно же, будущее в любом случае без нефтяных продуктов. Имеется в виду это как э, заправочный материал, то есть расходный материал. Но коли це произойдет, сказать тяжело. Може быть, все таки на опыте, я так опять таки повторяю, ми это увидим уже в 2016 году. Ваша передвиборча програма досить масштабна. Назвіть от основні положення і які зміни чекають на сумчан власне? Зміни будуть очень много. много. Від на даний момент я можу сказати. После выборов 25 октября у Сумчан нет перспективы, имеется в виду, если не произойдут изменения, нет перспективы пользоваться лифтами в целом в городе Сумы. Ведь 400 лифтов должно остановиться было еще в апреле месяце. Это искусственно сдерживается остановка для того, чтобы а люди пошли на выборы, б сделали неправильный выбор. Вот точно так же происходит не только в сфере лифтового хозяйствования. Точно так же происходит и в сфере тарифов. Ведь тариф на тепло должен быть как минимум на 30% дешевле. Вот когда я говорил что я буду настаивать только в том случае, когда буду знать, о чем я говорю. Вот здесь я знаю точно. Я знаю дефрагментированный тариф. Я знаю его составляющие. Я знаю то, что э, нам удастся отстоять снижение его как минимум на 30%. Это я еще не говорю о том, что наше предприятие суммы теплоэнерго генерирует электрическую энергию и, соответственно, подает ее в единую энергетическую систему Украины. Этого я вообще не учитываю. Это уже будет как соответствующим бонусом к снижению стоимости тарифа. А какие ваши первые действия, если вы станете мэром нашего места? Собрать представителей бизнеса, посадить их за стол, получить от них предложение к формированию исполкома, выйти к мелкому бизнесу на центральный рынок, я знаю, у них большая проблема с улицей Засумской. Нельзя их оттуда убирать в преддверии зимы. Нельзя их оттуда убирать в преддверии введения новых таких жестких тарифов на тепло. Нельзя людей зажимать в жесткие клещи. Нужно дать им возможность пережить зиму и уже только после этого предлагать им то ли перейти в торговый комплекс то ли выбрать, может быть, альтернативное место для строительства муниципального рынка. В чем принциповая разница либерально-демократичной партии от других политических сил? либерально-демократическая партия это философское движение, философский взгляд да. это не просто проект политический вид там какая-то партия петрушка там или еще какое-то название вот это проект это люди которые объединяются вокруг какого-то там нового опять-таки проекта либеральные взгляды, либерально-демократические взгляды ведь равенство всех перед законом это и есть залог европейского вектора это есть залог демократических взглядов. Ведь не может ни один чиновник, ни один премьер-министр, ни президент, ни голова Верховной Рады воздействовать на человека, обычного человека, за рамками той законодательной базы конституционной, вот, которая ему, соответственно, представлена Верховним Савітом. Ви відомий сумчанам як депутат міськради, директор департаменту земельних відносин, але мало хто знає, що ви ще й призер чемпіонату Європи, чемпіон світу з карате і в той же час магістр держуправління. Ось така різносторонність вам в роботі допомагає. Звісно, допомагає. Вона мене дисциплінує. Я чоловік, який завжди роботу над ошибками, я самокритичен. Я стараюсь стараюся на себе об'єктивно зробити. Выводы какие-то от каждого разговора, от каждой прочитанной книги, от каждой встречи, от каждого сессионного заседания. Я стараюсь расти. Ведь век живи, век учись. Если говорить о моей должности, то здесь тоже мне можно немножко в кавычках похвастаться. Ведь то количество финансового ресурса, плата за землю, которая получает город Сумы, если его разделить на всех сумчан, живущие в городе мы получим первое место в украине это довольно-таки серьезно ведь этот налог полностью остается в городе суммы это порядка 17 процентов всего нашего бюджета это очень важно и я вам скажу следующее что есть еще куда вот увеличивать соответствующие поступления но нужно вернуться к систематизации данной работы и, соответственно, ее продолжать. А что боитесь вы черного пиару? Какие-то брудные технологии против вас уже застосовывались? Конечно, все знают об, об, об этих технологиях. Вот. Но я могу сказать следующее, что ничего у них не удастся. Ведь под всеми этими черными технологиями нет фактов. Им нечем крыть и нечего показывать. И вот это вот зомбирование сумчан, оно долго не продлится. Сумчане разберутся, кто есть кто и кто что из себя представляет. И в ближайшее будущее, я уверен, мне удастся познакомиться еще с большим количеством сумчан, ведь завести в заблуждение можно только тех людей, с кем я лично не знаком. Ну и на завершение. У вас есть уникальная нагода звернутися до миллионной аудитории канала «Видикон» с приводу доленосного голосования 25 жовтня. Дорогие сумчане, 25 октября мы с вами будем делать выбор. Я не могу сказать, чтобы вы голосовали за Анатолия Жука. Я хочу, чтобы выбор, который сделаем мы с вами, этот выбор стал судьбоносным для всех нас и изменил нашу жизнь в позитивную сторону. И пусть хранит нас Господь Бог. Дякуємо вам за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні в нашій студії був кандидат на посаду сумського міського голови, лідер ліберально демократичної партії Анатолій Жук. Я ж валеречірбуна з вами прощаюся. Зичу добра і миру до зустрічі на телеканалі Відікон.